Совместное использование Берадуала и пульмикорта при ингаляциях от кашля. Анонимно. Мальчики, 1 год. Подскажите, пожалуйста. У моего ребенка 4 лет бронхиальная астма. Мы дышим пульмикортом 1 раз в день. Но сейчас ребенок заболел и кашель усилился, не дает покоя ни днем, ни ночью. Скажите, пожалуйста, сколько раз нам можно дышать в день пульмикортом и можно ли его использовать вместе с Берадуалом, пока не прекратятся частые приступы кашля? Информация предоставлена в справочных целях. Не занимайтесь самолечением. При первых симптомах заболевания обратитесь к врачу. Другие вопросы в разделе «Педиатрия». Педиатрия. Анонимно. О девочке, 1 год, 26 декабря 2018 года. У меня 9-месячная. Малышка ест на ужин творожок, съедая допустимое количество, требует еще. Могу я давать ей больше творожка, чем можно? Педиатрия. Анонимно. О мальчике, 1 год, 26 декабря 2018 года. Здравствуйте. Молочные смеси N&N Comfort содержит пальмовый олеин. Это пальмовое масло или что-то другое, что расщепляется и выводится. Спасибо. Педиатрия. Анонимно. О девочке, 4 года, 26 декабря 2018 года. Добрый вечер. Хотела узнать, стоит ли делать прививку от пневмококка ребенку 4,6 грамма, если он перенес пневмонию. Спасибо. Педиатрия. Анонимно. О девочке, 1 год, 22 апреля 2017 года. Здравствуйте. Моему ребенку 1 мая будет годик. Когда и как отлучать от грудного вскармливания, чтобы не навредить малышке? Педиатрия. Анонимно. О мальчике, 1 год, 22 апреля 2017 года. Добрый день. Моему сыну 4,5 года. Мы ходим в логопедический садик, так как у нас поставлен диагноз задержка речевого развития, гиперактивность. Болею на приеме у психиатра, где нам назначили. Педиатрия. Анонимно. О мальчике, 1 год, 22 апреля 2017 года. Ребенку 3-5 года. Температура 39,5. Есть ли установленный порог температуры, когда необходимо применять серьезные жаропонижающие? Педиатрия. Анонимно. О девочке, 1 год, 11 апреля 2017 года. Здравствуйте, доктор. Ребенок долгое время пребывал на улице, говорил, что не замерз. Девочка 2,6 лет. Примерно 5 часов на температуре воздуха 15-18 град. На утро температура 38,9. Сбили и